А вот и будущий кумир миллионов. Ну что, кто следующий? Сила, смекалка и выдержка. Без них со всеми противниками вам не справиться. Приветствуем на новом кровавом шоу! У меня нет слов. Проще простого. Неплохо. Получилось. Наконец. Дамы и господа, его не остановить! Пристегните ремни! Так держать! Шикарный миг! Он поймал волну! Ловко! Давай, давай, давай! Смотрела бы и смотрела! Он поймал кураж! Больше крови? Не вопрос! Шрам точно останется! Получилось! Отлично! Это сигнал Астрид. Она ждет у себя в кабинете. Ну ты даешь. Ты просто машина для убийств. Опять ты. Да, твой фанат номер один. Тобиас. Рад меня видеть. Конечно, всегда рад. Просто спросил. Короче, за стены мне не выбраться, но я теперь тренируюсь у базара. И вспомнился мне один чувак, который жил в твоей хате. Мелкий был парень, но быстрый. Почти дошел до финала. Правда, потом череп сломал ему позвоночник. Так вот, незадолго до этого он рассказал мне про одно место. Там можно найти целую кучу ингибиторов. Смекаешь? Целую кучу. Я знаю, где оно. Сходить бы тебе туда перед финалом. Найду, где я записал адрес, и сообщу тебе. Спасибо. Не за что. Удачи, друг. Когда-то у нас был чемпион, ни пух, ни черепа. Агар его с вами. Ночной бегун. Есть минутка. Ты красавчик! Я выиграл!
Север. Змея двуличная. Астрид, похоже, она артистка со стажем. Это фото за 5 месяцев до пандемии. VNC. То были другие времена. У нас был девиз. Неважно, о чем программа, важно устроить зрелищное шоу. Для тебя этот девиз не устарел. Конечно. Извини за громкую музыку, Эйден. Так наш разговор никто не подслушает. Кто может нас подслушать? Кое-кому хочется меня устранить. Я думала, что потеряю все, но потом появился ты. Дело. Мы можем помочь друг другу. Ты победишь в турнире, а я сохраню мясорубку. Кто-то хочет ее закрыть? В мясорубке гибнет слишком много людей. Слухи дошли до корабля миротворцев. Джек Мэтт теряет терпение. А при чем здесь моя победа в турнире? Пока череп сохраняет титул, резня не прекратится. Станет только хуже. Хочешь, чтобы я от него избавился? Поверь, я уже сделала все, что могла. Видишь ли, я с первого взгляда поняла, что сделаю из него звезду. Он чувствовал аудиторию. Он побеждал в каждом бою, прямо как ты. Но побед ему было мало. Череп стал ненасытным, начал убивать. И когда я поняла, что на него нашло, было уже поздно. Даже моя охрана его боится. Я сотворила чудовище, Эйден. Нужно его остановить. Но одна я не справлюсь. Поможешь? С чего мне тебе верить? Не хочешь — не верь. Люди будут гибнуть дальше. А потом придет черед твоего дружка. Как его там? Чира? Постарайся хотя бы ради него. Прошу. И какой же у тебя план? Ты сам все видел на арене. Зараженные не трогают черепа. Они для него и оружие, и щит. Нужно лишить его этой возможности. И как же? Я слышала крики из его комнаты. Думаю, он ставит опыты на людях. Можно начать с этого, только осторожно. Переживаешь за меня? За себя тоже. Если он узнает, что мы заодно, он нас прикончит. Ладно, сообщу тебе, если что-нибудь узнаю. Приходи, когда добудешь что-нибудь для Астрид. Здесь просто ужасно. Это ведь не всерьез. Что за нахрен? Вы только... Стоп!
Авель. Кто бы это ни был, череп его не любит. 999 способов умереть. Похоже на девиз черепа. За второе место медалей не дают. Надо же, без ошибок написал. О, фу. Пахнет как на скотобойне. Что это за хрень? Закрыто. Нужно найти код. Он пометил несколько мест. Одно не зачеркнуто. Какого хера? У меня плохое предчувствие. Что это за херня? Нехорошо это. Серьезно, блядь? Ну ты что? Тут у нас что-то есть. Вот, блядь, нет. У нас тут злоумышленники. Ну не стукали, а? Что-то тут не то творится. Ложная тревога. Ну нет. Серьезно? Тебе пиздец. Просто отстой. Кто? Это что? Что-то странное происходит. Это то, о чем я думаю. Что это? Да что со мной не так?
Что за срать? Такого я не ожидал. Тебя Чем не так? Это что за херня? Кто-то еще видел эту херню? Это что? Это как вообще? А вот это... Какой-то пидор только что совершил... Что это так? И кто это, блядь? Может, у меня маразм начался? Твою мать. Я слишком хорош для этого дерьма. Серьезно? Это надо же, а? Но не знаю, откуда он взялся. Я пробью твой скелет. Астрид, я нашел в комнате черепа карту с отметками и еще кишки. Что отмечено на карте? Несколько мест. Все зачеркнуты, кроме одного. Пит-стрит, в районе острова Калверт. Я слышала, как он говорил об этом месте, но там темная зона. Что он там забыл? Могу узнать. И еще, что ты знаешь об Авеле? Это долгая история. Ну, ты же любишь истории. Расскажу, когда вернешься. Ты проиграла туфли? Вот незадача. Уж лучше носки. И чем трусы.
Спасибо. Тихо, черт возьми. Это череп тебя здесь запер? Череп здесь? Нет, успокойся. Как ты сюда попал? С турнира. Я был 10-м в рейтинге. Но мне сломали руки и... Он утащил меня с арены. Тут и другие были. Раненые бойцы. Череп держал их в клетках, пока они не обратились. Он тащит сюда раненых из мясорубки? Он не просто их запирает. Он их оборачивает, а потом убивает. Я знал, что он ебанутый, но он меня каким-то говном обмазал. Твою мать! Ты в порядке? Да, они. Ты видел? Они меня не трогали. Как и черепа. Я невидимка, нахуй. Где он брал ту хрень, которой тебя обмазал? Не знаю. Он забирает трупы обратившихся и тащит вон туда. А потом вскрывает. Ладно, жди здесь. Кишки, как в комнате черепа. Заметки. Какая-то формула. О, нет, только не ты. Астрид, череп вскрывает трупы зараженных, чтобы готовить какое-то вещество. Потому они его и не трогают. Он обмазывается этой дрянью, и они его не видят. Здесь есть формула. Неси ее сюда. Именно это мы и искали. Ты что-то об этом знала? Год назад в мясорубке работал один врач. Он придумал, как сделать бои в 10 раз зрелищнее. Рассказал, что из тканей зараженных можно получить вещество камуфляж. Что-то похожее уже пробовали в Харане, но здесь у нас ничего не вышло. Зараженные, как и раньше, рвали бойцов на куски. Стало быть, это и есть та формула? Похоже. Он сообщил мне, что добился успеха. Но когда я добралась до его лаборатории, там было пусто. Череп? Судя по всему. Не удивлюсь, если он смастерил первый камуфляж из кишок доброго доктора. Передай моему помощнику. Он ждет у машины. Ночной бегун. Говорят, ты что-то раздобыл для Астрид. Я передам. Держи. Вот награда. Астрид, я все передал. Отлично. Я дам знать, как только посмотрю.
Раньше в мясорубке спортом занимались, а теперь зверствами. Перевелись нынче глазя. Вот взрывовой. Ты иди домой. Эй, ночной бегун, есть минутка? Ты не поверишь, о чем я только что узнал. Не знаю, стоит ли тебе вообще рассказывать. Лучше тебе помереть тут, а не там. Тогда я хотя бы смогу поставить против тебя. Ай, ладно. К черту секреты. На станции метро принимают заявки, скажем так, на корриду. А на корриду? Да, только с зараженными. Лучше запиши меня на бой. И правда, так будет лучше для всех. Нет, ты серьезно думаешь победить черепа? Снова рвешься в бой? Всегда пожалуйста. Отлично. Сила, смекалка и выдержка. Без них со всеми противниками вам не справиться. Приветствуем на новом кровавом шоу! Отлично! Итак, мы требуем крови! Мы требуем зрелищ! Вот так! Ого! Кому-то досталось! Миллион! Говорят, череп никогда не показывает лицо, потому что... Ну что, как сегодня настроение? Это будет... Эту историю знают все. Ну что, хотите сказку? Шоу начинается! Дело было в далеком королевстве Харай. Вся жизнь вертелась вокруг контейнеров с антизином. Внутри контейнеров был не только антизин, но еще и оружие, коктейли Молотова, ножи, аптечки и даже мины. Ими украшали машины специально для зараженных. Только посмотрите, на крыше появились новые припасы, но
Они нужны людям Райса. Помните такого, да? А если забыли, напомню. Он очень любил делать больно. Это ведь не всерьез. Ой-ой, электричество отключилось. Нужно перезапустить главную цепь станции. Не забывайте, когда солнце садится далеко от дома, лучше не уходить. Потому что после заката вы